Всем привет, с вами Светлана. Если вы думаете о переезде в Болгарию, то перед принятием важного решения нужно взвесить все «за» и «против» переезда. За 10 лет жизни в Болгарии я собрала самые важные аргументы «за» и «против» переезда. Это видео поможет вам принять правильное решение. Больше года назад мы уже поднимали эту тему, но время не стоит на месте, многое изменилось. Сегодня мы обновим всю информацию, чтобы сделать ваш выбор еще проще и избежать возможных ошибок. Давайте разберем все по полочкам. Аргументы «за». Климат. Климат Болгарии – один из главных плюсов для жизни. Здесь мягкие зимы, которые редко пугают сильными морозами, и комфортное лето, которое не изматывает палящей жарой. Благодаря сочетанию континентальной и средиземноморской климатических зон каждый найдет место, идеально подходящее под свои предпочтения. Хотите зимой больше солнца и почти без снега? Вам прибрежные города, такие как Варна или Бургас. Предпочитаете свежесть и меньше влажности? Тогда вас ждут равнины или горы. Кстати, горы занимают более 40% территории Болгарии. Болгария словно создана для тех, кто ценит комфортный климат в гармонии с природой. Красивая природа. Дикая природа Болгарии впечатляет своей первозданной красотой. Эта страна – настоящий рай для любителей экотуризма. 3 национальных парка, 11 природных парков, 10 биосферных заповедников и сотни охраняемых территорий. Болгария занимает 2-е место в мире по количеству минеральных источников, а биоразнообразие здесь одно из самых богатых в Европе. Представьте, 93 из 233 видов европейских млекопитающих живут именно здесь. Экология. Из-за того, что в Болгарии мало загрязняющих производств, хорошая и экология. Болгария занимает 37-е место из 180 стран в индексе экологической результативности 2024 года. Ниже в рейтинге по состоянию экологии находятся такие страны, как Багамы, Кипр, Южная Корея, Сингапур. Дороги и транспорт. Удобное место расположения Болгарии – это стратегическое преимущество. Болгария граничит с Грецией, Турцией, Северной Македонией, Сербией и Румынией. Такое расположение делает страну настоящим узлом для путешествий. Хотите отправиться в Грецию? От границы до Средиземного моря всего 50 километров. До Стамбула всего 250 километров. Аэропорты в Софии, Варне, Бургасе и даже в соседних странах предоставляют массу вариантов для путешествий. Внутри страны общественный транспорт доступен и хорошо развит, с точным расписанием и возможностью отслеживать маршруты онлайн. А если предпочитаете такси, цены здесь приятно удивляют по сравнению с Западной Европой. Мобильность. И, наконец, долгожданная новость. Болгария полностью вошла в шенгенскую зону. Теперь вы можете свободно путешествовать по всем странам Шенгена без виз, без задержек на границах и любым видом транспорта, будь то самолет, поезд, машина. Эта свобода передвижения открывает перед жителями Болгарии совершенно новые горизонты. Социум. Болгария – это страна, где общение становится проще благодаря языковым особенностям. Болгарский язык принадлежит к славянской группе. И, что интересно, это единственный официальный язык Евросоюза на кириллице. Множество слов звучат и пишутся почти одинаково, что облегчает понимание. А если вы вообще не знаете болгарского, это не станет большой проблемой. В советское время русский язык был обязательным в школьной программе, поэтому многие болгары старшего поколения понимают или говорят по-русски. К тому же Болгария предлагает свободу выбора в плане языковой среды. Любите русскоязычное общение? Варна и другие прибрежные города с большим русскоязычным сообществом станут идеальным вариантом. Хотите полностью погрузиться в болгарскую культуру? Тогда выбирайте менее туристические регионы. Отношение к иностранцам здесь теплое. Даже если ваш собеседник не говорит на русском, он может попытаться перейти на ваш язык или найти способ помочь. Болгария давно стала вторым домом для людей из Германии, Великобритании, Израиля, США и многих других стран, что делает сообщество мультикультурным и открытым. Кроме того,
Болгары внешне и по менталитету близкие к русскоязычным. Это помогает быстрее адаптироваться, особенно на первых порах. Люди здесь более терпимы. На улицах понятия вроде гопников остались где-то в другом мире. Конечно, туристические зоны – это отдельная история, но в целом Болгария предлагает безопасную и дружелюбную атмосферу. Преступность. В мире, где уровень агрессии продолжает расти, Болгария остается одной из самых безопасных стран. Это подтверждается как личными ощущениями, так и статистикой. По данным Crime Index 2025 года, индекс преступности в Болгарии ниже, чем в таких странах, как Италия 46,9, Германия 39,4, Великобритания 48,3, США 49,2 или Франция 55,4. Индекс безопасности здесь значительно выше, что делает эту страну идеальной для тех, кто ищет спокойное место для жизни. Экономика. Финансовая стабильность Болгарии – это еще один весомый аргумент «за». Болгарский лев уже более 20 лет жестко привязан к евро, и курс остается неизменным – 1 евро – 1,955 лева. А значит, любые финансовые расчеты становятся простыми. Делите сумму в левах на 2 и получаете ее эквивалент в евро. Еще один плюс – это перспектива скорого принятия евро, что еще больше должно укрепить экономику страны. А для тех, кто решит остаться здесь надолго, Болгария предоставляет выгодные условия для покупки жилья. Например, если у вас есть статус ПМЖ или гражданство, вы можете взять кредит на жилье по ставке от 2,5 до 5% годовых. Это значительно ниже, чем во многих других странах. Культура. Болгария – страна с древней историей, которая бережно сохраняет свое культурное наследие. Здесь расположено 10 объектов всемирного наследия ЮНЕСКО, включая Рильский монастырь, Баянскую церковь и старый город Несебра. Каждый уголок Болгарии пропитан духом прошлого от античных руин до традиционных деревень. Православие является основной религией, что нашло отражение в богатой архитектуре храмов и сохранении традиционных праздников, которые объединяют всю страну. Болгария – это место, где культура действительно оживает. Образование в Болгарии выделяется практическим подходом и высоким качеством, особенно в сравнении со странами бывшего СНГ. Школьная программа включает множество полезных предметов, например, основы предпринимательства, которые готовят детей к реальной жизни, а дипломы, полученные в Болгарии, признаются во многих странах мира, что открывает дополнительные возможности для карьерного роста. Система здравоохранения в Болгарии продолжает совершенствоваться, что подтверждают международные рейтинги. По данным Healthcare Index за 2025 год, Болгария обогнала такие страны, как Польша, Румыния, Венгрия и Ирландия. Медицинская страховка для постоянного проживания включает основные виды помощи, плюс услуги стоматолога, хотя стоит учитывать, что не все стоматологи работают в этой системе. К тому же Болгария выгодно расположена рядом с другими странами, популярными для медицинского туризма, например, с Турцией. В крупных городах действует 5G-сеть, обеспечивающая быструю и стабильную связь. Коррупция. Один из важных плюсов жизни в Болгарии – низкий уровень бытовой коррупции. Здесь редко встретишь ситуации, когда от вас ожидают подарок или взнос. Даже если вас остановит дорожная полиция, вероятность, что вам придется решать вопрос через взятки, минимальна. Если у вас все в порядке с документами и вы не нарушали правила, вас отпустят быстро и без проблем. Болгария – это одна из самых доступных стран Европейского Союза для переезда. Процесс иммиграции здесь значительно проще, дешевле и более предсказуем по сравнению с большинством других стран ЕС. Для переехавших в Болгарию предусмотрены четкие и понятные этапы получения ПМЖ и гражданства. После натурализации и получения болгарского гражданства перед вами открываются двери в любую страну Евросоюза. Вы сможете жить, работать и учиться там, где захотите, имея все преимущества гражданина ЕС. Вы наверняка уже слышали об аргументах за переезд в Болгарию. А сейчас я вам расскажу о том, о чем вам не расскажут. Об аргументах против переезда в Болгарию. И начнем с самого главного аргумента. Аргументы против. Главный аргумент против переезда в Болгарию – это экономический фактор. Если вы принадлежите к одной из следующих категорий, вы обеспеченный пенсионер с доходом, достаточным для комфортной жизни в Болгарии. Вы фрилансер, работающий удаленно и не привязанный к офису. Вы владелец бизнеса, который можно успешно управлять дистанционно.
Вы рантье, сдающий недвижимость у себя на родине, то переезд в Болгарию – это отличный вариант для вас. Эта страна буквально создана для таких людей. Единственное, о чем нужно помнить, это необходимость финансовой подушки на случай изменения курса валют или других экономических факторов. Но на первый взгляд кажется, что все просто. Достаточно найти работу в Болгарии, и все финансовые трудности будут решены. Но давайте разберемся глубже. Во-первых, в Болгарии действует так называемая плоская система налогообложения. В отличие от прогрессивной шкалы, где налоговый процент увеличивается с ростом доходов, здесь налоговая нагрузка распределяется менее справедливо. Например, в Германии самые бедные вообще не платят налог. Для них существует налоговая ставка 0%, а самые богатые платят 45% с дохода. В Болгарии по факту основная тяжесть налогового бремени ложится на людей с низкими доходами. Рассмотрим пример. При зарплате 1000 лев брутто после вычета налогов и страховых взносов работник получает чистыми 775 лев. Это примерно 77% от общей суммы. При зарплате 10 тысяч лев чистый доход работника составит 8534 лева, более 85% от зарплаты. Таким образом, чем выше ваш доход, тем меньший процент вы фактически теряете. Для людей с низкими доходами это означает, что получить маленькую зарплату в Болгарии крайне невыгодно. Еще одной неприятной новостью для бедных людей является то, что в Болгарии на практике не существует необлагаемого налогового минимума, поэтому налоги надо платить с первого лева полученного дохода. Вы можете подумать, тогда нужно искать работу с высокой зарплатой, но это приводит нас ко второму аргументу. Во-вторых, несмотря на то, что в Болгарии недавно были подняты зарплаты, страна традиционно остается с самыми низкими зарплатами во всем Евросоюзе. Минимальная зарплата сейчас составляет 552 евро, а минимальный прожиточный минимум составляет 756 евро для проживания одного работающего человека. Минимальный доход только на питание одного работающего человека в месяц составляет 301 евро. Расходы на минимальную потребительскую корзину, куда входит основной набор продуктов для жизни, выросли на 4,2% за последний год. Если сравнить показатели Испании, Франции, Хорватии, Германии, Румынии и Болгарии, можно увидеть, что болгары, получающие минимальную заработную плату, могут купить такую корзину основных продуктов наименьшее количество раз в ЕС – 7,9 раз. В Румынии эту же корзину основных продуктов можно купить 16,7 раз, в Хорватии 15,8 раз, в Испании 21,4, во Франции 27,5, а в Германии 28,8 раз. Более 60% болгар живут на доходы ниже прожиточного минимума. Более 800 тысяч человек работают с доходами менее 500 евро в месяц, а почти 58% населения страны находятся под угрозой бедности. Для сравнения, в Германии таких всего 7%. Шанс найти работу с доходом на достойном уровне крайне низкий, особенно если вы переезжаете в район с высокой безработицей. Например, в районе Макреш уровень безработицы такой, где условно из 3 болгар трудоспособного возраста 2 без работы. Самые высокие зарплаты сосредоточены в Софии, Варне, Пловдиве и Бургасе. А в небольших городах и сельской местности работа либо отсутствует, либо оплачивается минимально. В-третьих, найти хорошо оплачиваемую работу в Болгарии сложно. Для этого обязательно нужно знать болгарский язык. Без знания языка список доступных вакансий крайне ограничен. И такие работы чаще всего предполагают низкую оплату. Даже если вы найдете такую работу, ваши расходы на жизнь в новой стране могут превысить доходы. В лучшем случае вам удастся сводить концы с концами, а в худшем придется экономить буквально на всем. Если вы надеетесь устроиться на высокооплачиваемую должность без знания языка и связи, это возможно только в исключительных случаях. Например, если вы занимаете управленческую позицию в международной компании. И в-четвертых, права на работу в Болгарии по многим основаниям для переезда нет. Самые распространенные основания для получения вида на жительство ВНЖ в Болгарии – это статус обеспеченного пенсионера или представителя компании. Однако ни один из этих статусов не дает права на официальное трудоустройство. Чтобы получить возможность работать легально, необходимо либо получить статус ПМЖ, оформить гражданство, либо быть гражданином Украины с временной защитой.
Если вы решитесь работать нелегально, вас могут ждать крупные штрафы, а работодатель, воспользовавшись вашим уязвимым положением, может отказать в выплате заработной платы. Также стоит учесть, что в Болгарии существуют обязательные административные расходы на ежегодное продление ВНЖ. Это дополнительные затраты, которые важно включить в свой бюджет. Кроме того, в Болгарии обязательно оплачивать медицинскую страховку, даже если вы не работаете. Стоимость варьируется в зависимости от вашего статуса, но эта статья расходов неизбежна. Подводя итог, можно сказать, что найти работу в Болгарии задача не из легких, а поддержание стабильного финансового состояния потребует серьезной подготовки и адаптации. Работа в Болгарии через открытие бизнеса, мифы и реальность. Для обладателей статуса ВНЖ в Болгарии существует возможность работать или получать доход, открыв свой бизнес. Звучит заманчиво, не так ли? Возможно, вы уже представляете, как открываете свою компанию, строите планы и надеетесь на успех, однако суровая реальность значительно отличается от этих радужных ожиданий. Почему бизнес-идеи мигрантов в Болгарии терпят крах? Большинство бизнесов, открытых мигрантами в Болгарии, не выживает. Эта тема редко обсуждается, ведь успешные примеры больше на слуху. Но статистика неумолима. Выживают единичные бизнесы, и только те, где владельцы обладают выдающимися предпринимательскими способностями, уникальной бизнес-моделью, подходящей именно для Болгарии, отсутствием серьезных конкурентов. Итак, почему бизнесы закрываются? Причин множество, но основные из них таковы. Маленький рынок. Население Болгарии сравнимо с одной с крупной областью в вашей стране, однако реальное количество жителей еще меньше, поскольку многие болгары работают и тратят деньги за границей. Маленький рынок означает низкий спрос, что ограничивает возможности для развития бизнеса. Жесткая конкуренция. На каждого покупателя в Болгарии приходится множество продавцов в условиях единого экономического пространства ЕС. Конкурировать приходится не только с местными бизнесами, но и с компаниями из других стран. Найти незанятую нишу почти невозможно, а если вы ее все-таки обнаружите, велика вероятность, что конкуренты быстро скопируют вашу идею. Сложное налоговое законодательство. В Болгарии сравнительно жесткие правила для микро и малого бизнеса. Постоянное ужесточение норм часто приводит к ошибкам со стороны предпринимателей, что грозит большими штрафами. Малый бизнес здесь лишен преференций. В рейтинге Мирового банка по показателю оплаты налогов Болгария занимает 97 место, уступая таким странам, как Чили, Уганда и Сирия. Какие ниже все-таки можно попробовать? Существуют некоторые сферы, где бизнес в Болгарии может быть успешным, хотя вход в них непрост. Строительство. Это одна из немногих отраслей, где спрос относительно стабилен. Сфера услуг. Здесь акцент на услуги, а не на продаже, может быть более перспективным. Однако даже в этих нишах успех зависит от множества факторов. В большинстве случаев проще, выгоднее и надежнее открыть бизнес у себя на родине, где вы лучше знаете рынок, язык, законы и потребности клиентов. Иногда можно услышать рассказы о мигрантах, которые якобы добились успеха в Болгарии и живут в изобилии. Такие истории часто распространяются людьми, которые зарабатывают на новых переезжающих. Консультанты, риэлторы и другие заинтересованные в продвижении этих мифов. Их цель – привлечь новых клиентов, убеждая, что Болгария – это страна, где текут молочные реки и мед. Реальность. Болгария – страна для жизни, а не для заработка. Подведем итог. Болгария – это прекрасное место для комфортной жизни и отдыха. Здесь можно наслаждаться природой, морем, тишиной, но это не страна, где легко зарабатывать деньги. Несмотря на высокую обеспеченность собственным жильем, многие болгары вынуждены покидать страну в поисках заработка. Болгария остается одним из лидеров Евросоюза по числу уезжающих граждан. Для мигрантов эта реальность может оказаться еще сложнее, особенно если они рассчитывают на быстрый и легкий доход. Социум. Сложность адаптации и языковой барьер. Несмотря на схожесть русского и болгарского языков, адаптация русскоязычных мигрантов в Болгарии может оказаться непростой. На первый взгляд кажется, что языковая разница минимальна, но на практике это не так. Слова с одинаковым написанием, но различными ударением. Примеры. Андроид. На болгарском андруид. Масло. На болгарском масло. Кино. На болгарском кино. Футбол. На болгарском футбол. Зима. На болгарском зима. Слова с противоположными или различными значениями. По-болгарски. Направо. На русском прямо. Стол. По-болгарски означает стул на русском. Гора по-болгарски означает лес на русском. Булка по-болгарски означает невеста на русском. Пари по-болгарски
означает «деньги» на русском. Такие языковые нюансы создают путаницу, особенно на первых этапах жизни в Болгарии. В болгарском языке 9 временных форм, что значительно сложнее привычно для русскоязычных систем из 3 времен – прошлого, настоящего и будущего. Освоение этой грамматики требует времени и усилий. Болгарский язык считается одним из самых сложных. Многие русскоязычные иммигранты, даже прожив годы в стране, не овладели им на уровне, достаточном для комфортного общения. Это объясняется не только отсутствием усердия, но и объективными сложностями языка. Без знания языка сложно не только решать повседневные задачи, но и заводить знакомства. Это особенно важно, если вы хотите не просто жить в стране, но и стать частью общества. Найти друзей или построить глубокие отношения без знания болгарского языка практически невозможно. Чем старше человек, тем труднее ему учить новый язык. Это правило распространяется и на адаптацию в целом. Интересно, что несмотря на разнообразие причин, которые люди называют при возврате на родину или переезде в другую страну, чаще всего первопричинами являются именно экономические или социальные факторы. Иногда это сразу очевидно, а иногда выясняется при более глубоком анализе ситуации. Итог. Хотя Болгария остается привлекательной страной для жизни благодаря своему климату, природной красоте и умеренным ценам, экономические и социальные сложности могут стать серьезными барьерами для комфортной адаптации и долгосрочного проживания. Я надеюсь, что эта информация была полезна и поможет вам принять правильное решение. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить мои новые интересные видео. Всем пока, до новых встреч!